Боливийка Хустина Флорес приводит небольшое стадо ослов в один из бедных районов Эль-Альто уже 45 лет. Она продает молоко ослиц местным жителям. Издавна индейцы Аймара верят в целебную силу этого напитка. Они считают, что он может излечить от болезней легких и укрепить здоровье в целом. Из-за своей работы я заболел астмой. Теперь я пью молоко каждые полгода, чтобы набраться сил и облегчить болезнь. Мне посоветовали так делать. Мне сказали, что это полезно для легких и лечит от кашля, поэтому я и привела сына. Мне также сказали, что это лучше всяких лекарств. Традиция лечиться молоком ослицы в современной Боливии исчезает. Продавать его на улицах запрещено, поскольку не соблюдается гигиена. Польза такого напитка для легких пока еще тоже не доказана. Однако люди с древности используют его в косметических и медицинских целях. В ослином молоке много полезных для человека веществ, в том числе кальций, антиоксиданты, полиненасыщенные жирные кислоты, омега-3 и омега-6, витамины и минералы. На его основе делают питательные смеси для детей с аллергией. Свойства молока ослиц изучают в Кипрском технологическом университете.